Здрасьте. Привет. Блин, вы что, актер какой-то? Как... Почему актер? Я учитель. <jealous> mm. Я бы сказал, сенсей. Ы觉得... Сэн... Гуру даже. Да, yeah вы в кино снимался в мультипликационных фильмах. Ну, погоди, видели? Волка я играл. Да, <groan> да, серьезно, у меня даже грим не накладывали сразу так сказали, разные. И «Ну, погоди» снимали. Угу. А, че, ну, че? а еще видели фильм э, мультипликационный «Жил-был пес»? Да все понял. Ты, короче, это, да, запись короче. Жил, какая запись? Я не нейросеть, я нормальный живой, жил был пес. Помнишь, что? А че, ну, че? Опять! А че, ну, че? О искусстве кинематография, театре, знаете ли, э, книгах, о войне. Я без этого пафоса, просто вот. Э, а что без пафоса? Это... Я, же, я же актер больших и малых театров. Нет, а фамилия это... моя слишком известна, чтобы вам я ее называл. Да, окей, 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 Слушай, вот из современного кино, кого считаешь, актером? Что... Современное кино даже не знаю. Немецкое. Немецкое. Немецкое я люблю. Немецкое без перевода. Про сантехников. Нет. Вот, вот смотри, вот современная российская. Я вообще его не смотрю. Фу. Фу, гадость. Дешевка, э, отвратительная игра актеров. Э, наш российский монтаж, который не годится никуда, вообще никуда. Знаете, такое впечатление, что лоптями нашими брали и монтировали фильмы. Я тебе одну рекомендацию дам, 100% не смотрел. Посмотри, фильм «Эпидемия» называется. «Эпидемия»? Да, «Эпидемия». Я посмотрю, конечно, но, честно сказать, <сорка> знаешь... <сорка> знаешь. Слышал такого, Александр Робок. Я еще раз говорю, не смотрю наше кино. Я тебе приведу объяснение из этой оперы, почему не смотрю. Был такой персонаж в одной из книг Михаила Афанасьевича Булгакова, «Мастер». Не, не. Да, вот И попал к нему в сумасшедший дом поэт бездомный И когда поэт бездомный Ему сообщил, что он поэт Уж простите меня за тавтологию Мастер сильно да. Мастер сильно расстроился А тут спрашивает А вы ж какие мои стихи читали Да никаких я ваших стихов не читал Я что других не читал что ли Вот сами скажите, хороши ли ваши стихи А тут говорит ужасны Не пишите больше не, да. А потом, когда к нему пришли дурку, и он сказал: "Я больше стихов писать не буду". Да, я Правильно. Вот, вот и я про фильмы также примерно думаю. Ну, <свят> просто вот поверьте мне, Как вас зовут хотя бы? Степан Андреевич. <свят> В смысле, что тут <свят> смешного? <свят> что вам, вам кажется смешным мое имя? А От не Андоль Гитлера. <свят> Вы немец? <свят> Простой, Пожалуй, немец, да? Гитлер, Гитлера, простите, я вас перебью на секундочку. Гитлера звали Адольфа Алаизович. Лаизович? Да, ну, отчество, у него отец был Алаиз. А вы в курсе, что вообще него нет отчества? Что, он что? Ну, нет не них ну, какая разница, у него же был все равно отец. Если переложить, так сказать, на наши традиции, то... Ну, хорошо, а отчество у него было? Ну, в документах его не писали, но отец у него был Алаиз. Если бы он был, если бы он жил в России, он бы был Алаизович. Ну, они как-то пишут, я не знаю, как, я ж не немец. Ну, как-то они записывают, но мне неведомо. Да я не спорю. Я к тому, что он был не Гитлерович, а Алаизович это понятно, я шутил. А, понял, да. А что вы меня сравнили с ним как-то мне? кажется, это. Степан Андреевич, Ну, у меня папа Андрей, я Степан, все удивительно. Не, нормально, нормально. Слушайте, фильм, короче, называется Эпидемия. Вы думаете, у меня память у аквариумной рыбки, я не запомнил с первого раза, да? Я запомню. Ну что, сколько вам лет? У меня еще нормально работает память. Точно. Да, не сомневайтесь, а не, не, не сомневайтесь ни, ни минуточки. Как фильм называется? Что что? Фильм как называется? А фильм Эпидемия. Вас не очень хорошо слышно, я через слово слышу, догадываюсь. Замечательно. Вот посмотрите Эпидемия. А о чем он? А там вы вот и смотрите, и вот когда посмотрите, поверьте мне, вы просто слишком Сильно поменяете свое мнение. Я вообще э, российский кинематограф не очень люблю. Ну, никто не покой. Да я вижу, вы Россию а, не очень любите. Адольфа Гитлера и что-то все какие-то у вас ассоциации. А вот, а вот, а вот этот э, сериал посмотрите. А он еще и сериал. Ну, потому что там надо не помочь. Он... Скажите, Стукните чем-то по микрофону, потому что я в большинстве догадываюсь, что вы говорите. По губам читаю. Ну, плохой звук. Ну, давайте вот так вот так хорошо слышно. Ну, немножко лучше. Не, мне слышно хорошо. Просто какой-то перегруз идет в динамике. У меня просто на подносе стоял, возможно, микрофон-то снизу. Поэтому... А, ну да, да. Перегруз какой-то валит. Просто посмотрите. Вот я думаю, не пожалеете 100%. Это мой лучший, прям мой любимый сериал. Вы же тем более русскоязычный. Сериалы я еще меньше люблю. Знаете, есть такой э, сериал э, турецкий, ну, тоже дублированный на русский. На русский. Я а, не буду сразу говорить. А, а, а мне, значит, предлагаете наши сериалы смотреть? Ну, потрясающе. Мне уровень и, сериала и, в наших в турецких и а турецких примерно одинаковый. Вы же из Украины? А вы видели сериал HBO э, Чернобыль, по-моему, он называется, нет? Mm -hmm. Слушай, мне очень понравился. А у нас его критиковали oh. страшно. Честно сказать, нужное вот, э, Ну как бы, да, посмотрел, как бы там. Я понял, что они там хотели показать. Ну, а что они, по-вашему, по хотели показать? Не знаю. Ну если вы поняли, скажите мне. Ну, не важно. каждый сам, ну, смотрите. Вот ну как в, вы поняли, фильм. скажите? Может быть, я так же точно понял. Это не важно. А что ж я такое, что ж виду, за что это... не возьмись, все не важно. Что, вы, же, вы же, понимаете, вот, когда при, после просмотра фильма, каждый сын. Блин, ну, опять. Так... Только что было нормально, и? опять я вас нифига не слышу. У меня жена? У рев... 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 меня жена. Да? Ой, красиво. У меня жена. Ой, ревнивая. Нет. от этого. Юна <связывая> что, казак данской? Нет, кубанский. Кубанский? <связывая> Они там поют на украинском языке. у нас на украинском языке? <связывая> Я слушал казачий хор. Не-не-не. У нас, короче, самая периферия, только на украинском. Ну, как не на украинском, но на сутике общается. Периферия чего? На периферии района. Ты кубанский казачий хор видел? Да. Ну на каком языке поют? На русском. А. Что же из на русском. Найти? У них другого языка нет, но бывает, они украинские песни понимаете? Да у них 80% песен на украинском языке. Ну о чем ты? Нет, братан, не, братан, ты ошибаешься. У них 99% на русском, и только там. Дурацкий нет, спор, дурацкий не спор не я не понял. Я просто, это сейчас, не я не просто не сейчас включу поиск кубанский казачий хор, и первое, что она мне выдаст, это украинскую песню. Или украинскую, как там правильно говорить. И а? И я давай сделаю то же самое. Давай. И вот первое включаю тебе. Прям без... зараза, интернет паршиво работает мобильный у нас. Во время тревоги. У меня не загружается. Ты завис или что? Алло! Ага, понял, завис. Все равно его погано чуть